турнира обладателей кубков «Спартак Антверпен». Наверное, «Спартак» сыграл чуть хуже, чем мы ожидали, а «Антверпен» много лучше, чем предполагалось. Поэтому и матч получился боевым, острым, и ударов было много поворотом, и у вратарей Черчесова и Стояновича работы было немало, ну и упущенных возможностей Где взятия ворот тоже не сосчитать, особенно у москвичей. Но 75 тысяч зрителей и среди них президент России недаром мерзли на Лужниковском стадионе. Футбол был ярким, боевым. А гол красавец, забитый Пятницким, надолго останется в памяти поклонников футбола. Полузащитник Спартака за последний год вырос прямо на наших глазах. Он сейчас один из лучших полузащитников Европы. И не случайно он сейчас забивает мячи в каждом матче. Практически в каждом. «Спартак» выиграл 1-0, но это полдела. Всего через две недели московскую команду ждет трудный экзамен. А «Тверпен» оказался не слабее предыдущих соперников московского клуба «Фейнорда», «Ливерпуля». Но мы помним, «Спартак» в этом розыгрыше отлично выступает в гостях. Да и появление «Анопка» безусловно усилит команду. В общем, пожелаем удачи «Спартаку» в ответной встрече. Пусть Спартак и дальше радует нас своей хорошей, стабильной игрой.